Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь Ашку в треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после им пердану. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывала башню. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэла под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывала башню. Эй, пр. Эй, пр я на стройке, эй, сменил кент на тройку, эй, чел, ты хочешь Ашку, эй, я твою мамашку, какого хрена у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me,